Знали, что круиз Norwegian Cruise Line – это как отдых на плавучем курорте. Здесь вы сами решаете, как пройдет ваш день – позагорать у бассейна, прокатиться на водной горке или расслабиться в спа. А вечером ужин в одном из 20 ресторанов и потрясающее шоу уровня Бродвея. Norwegian предлагает маршруты на любой вкус – от тропических Карибов до величественных фьордов, а также Аляской или вокруг Европы. И, кстати, вам не нужно соблюдать никаких строгих графиков. Это настоящая свобода в путешествиях. Попробуйте, и вы не захотите отдыхать по-другому.